Друзья, следующее событие можно смело назвать аферой года. Но обо всем по порядку. Все началось с торжественного объявления, что Украина начинает строить терминал для приема сжиженного газа, который, кстати, можно доставлять танкерами из любой точки мира, а не только из России. Ура! Заработало! Да, я думаю, именно так собирался закричать Николай Азаров после запуска этого терминала. Но не тут-то было. 28 ноября глава Госагентства по инвестициям и управлению нас проектами Владислав Каськив подписал контракт на 1 миллиард долларов о строительстве терминала по приему жиженного газа с самозванцем, который выдавал себя за представителя испанской компании «Газ Natural Фенноза». Кстати, Каськев не только сам опозорился. Он еще поставил премьер-министра Украины Николая Азарова и министра топлива и энергетики страны Юрия Бойко. Которые, кстати, стояли рядом с ним во время подписания бумаг. Сейчас, кстати, очень весело смотрится на этой фотографии Азаров и Бойко, которые радуются тому, что лыжный инструктор из Испании подписывает миллиардный контракт. Да, друзья, именно лыжным инструктором работал до приезда в Украину вот этот человек. Это не техника дошла, а я сама сюда дошла на лыжах. Официальные лица в ГАЗ Нейчурал Финоза заявляют, что не подписывали никаких соглашений с Украиной. Не знает и Сарда Бомби, и он не представляет их компанию. Украинская сторона настаивает, что соглашение было подписано. Каськев сказал, что он был уверен, что Бонвии представляет интересы газ Natural Finoza» вас кинули. Есть несколько версий подписания соглашения о ЛНГ-терминале с самозванцем. Версия первая. Российское давление. Мол, переговоры были, но партнеры предали в последний момент. Вообще-то это наша точка. Мы здесь работаем. Люди в курсе. Версия вторая. Аферист-одиночка. Впрочем, эта версия у обычных людей вызывает примерно вот такие эмоции. Версия третья. Спешка. Трудно не заметить, что только считанные часы отделяли торжественно сваренный шов на газопроводе украинского ЛНГ и запуск россиянами второй нитки Северного потока. Медийная война с газовым привкусом требует победной картинки, но победы не получилось. К счастью, Украина не понесла прямых убытков, потому что не брала на себя никаких обязательств. Но также Украина и не получила ожидаемого миллиарда на развитие проекта. Правда, господин Каски пообещал, что через 4-5 месяцев вопрос с инвесторами решится. Но зная, что на этот проект нужен не один, а 2 миллиарда долларов, заявление Каськева вызывает у людей уже до более знакомые эмоции. <Слыш>